хочу сказать, что мои ожидания оправдались. Собака прошла общий курс дрессировки. Он растет воспитанный, послушный и социализированный. Клуб «Чемпион», спасибо, что были и есть рядом в период взросления нашего питомца. Вы профессионалы, только вперед, только побед, благодарных хозяев и здоровых собак. Оценка по 10-бальной шкале 10 баллов. Мы с Аурусом с удовольствием ходили на все тренировки клуба «Чемпион». И сейчас мы вам кое-что покажем. Барьер.